Привет, дорогие мои, это Рум-турист. Слушайте, мы в деревне Холой, Иванская область, и мы смотрим дома, которые восстановила Виктория Шлягова. Мы уже посмотрели в прошлом выпуске вот этот дом. Это что-то невероятное. Если вы еще не видели выпуск, я прям немножко вам завидую. А сейчас мы идем смотреть второй дом Виктории. Виктория, иду. Спасибо огромное, пирожки роскошные. Люблю вас. Спасибо. Всем понравились. Вика, а сколько нам получается до следующего дома идти? Совсем чуть-чуть. Ага. Вот этот домик, я очень хотела его восстановить и сделать здесь чайную, но он, к сожалению, съеден временем, поэтому, видишь, То есть он уже не подлежит восстановлению? К сожалению, нет. Марафет навели так вот, чтобы он стоял, исторически он здесь был. Вот тебе мостики, про которые я тебе рассказывала, потому что когда начнется разлив, ты ходить по дорогам не сможешь. Вот это все вода. То есть все здесь будет под все водой? вода, да. И ты можешь двигаться только по этим мостикам. И мы сейчас пойдем по дорожке, которая не заливается, потому что она высоко. Здесь находится станция, когда подъезжают лодки, забирают людей, и они переплывают на тот берег деревни. Я правильно понимаю, что это произойдет вот буквально через там 2-3 недели? Да. Да? Это очень интересно и очень красивое зрелище. У нас есть лодки, у меня есть старинный ботик, на котором раньше здесь и передвигались, я его купила. Он огромный, долбленка называется, потому что это из огромного дерева выдолблена такая лодочка. А куда ты на нем плаваешь? На тот берег, по реке. Потом у меня есть две фараонки расписанные. Одна в египетском стиле, потому что холуяне называют себя Как? фараонами. Фараоны? Да, потому что они считают, что если разливается Нил и разливается Теза, значит, они тоже фараоны. Вот я тебе рекомендую приехать в разлив и офараониться, упасть в реку. Спасибо за пожелание, конечно. Вот Фараониться заманчиво, да, но упасть в реку. Вот видишь, сколько у нас с тобой снега? В Москве уже такого нет. Это точно. Теперь я тебя лучше понимаю, да, почему ты решил Вот сюда мы с тобой приехать. разговаривали про цвет домов. Да. Ты знаешь, вот мы говорим про сочетание цветов, Да. а если ты зайдешь в любой деревенский дом, здесь вот особенно к бабушкам, не знаешь, как иногда выкрашено интересно? Вот ты заходишь, например, дом синий, какие-нибудь наличники желтые, потом очень они любят почему-то цвета, я его обожаю, Тиффани. Например, у тебя проемы дверные будут выкрашены цветом Тиффани, а потом пойдет какой-нибудь красный и еще какой-то. И просто мы никогда этого не замечали, что сочетание цвета в избах просто колоссальное. Просто мы никогда на это не обращали внимания. Они не боятся цвета? Вообще не боятся. Да? Вот не боятся. Вот ты пойдешь здесь, удивишься, какие есть цвета дома. И как они сочетают цвета смело абсолютно. Сейчас ты увидишь, насколько красивые сочетания бывают у дома. Посмотри. Синий какой? Вот этот цвет Тиффани, да, посмотри. А посмотри, какая герань на окнах. В окнах стоит, видишь, шикарная. И, конечно, наличники здесь разные. У меня есть один дом, там очень красивые наличники. Дом самый маленький. Ты про твой дом говоришь? Да. И мы его тоже будем смотреть сегодня, да, дом шкатулка. Вот, и на нем очень красивые наличники, обрати внимание. Спасибо, заинтриговала меня, конечно. Ну, вообще, вот посмотри, сколько. Да, вообще Это, невероятно. мне кажется, ростом вот с человека Да. сугробы. А мы делали, слушай, я никогда не знала, мы в этих сугробах делали туннели. В этом году с Ивой. То есть ты вырываешь туннель и заходишь туда прям в сугроб. То есть пещера получается? Да. Можно жить? Ледяная пещера. Вот посмотри тоже, как красиво. Видишь, какие домики у всех. Ты всех знаешь соседей? Да. Серьезно, да? Да. Это у меня с детства еще. Я люблю очень со всеми здороваться и всех знать. Такая вот у меня привычка. Ну и его тоже, кстати. Здесь вот этот дом, здесь человек, он вырос. Вот я тебе рассказывала про школу, про детдом, который здесь был на Барке, да, в монастыре. Вот человек вырос в этом детдоме, а сейчас он живет в Москве, занимает какую-то должность. И вот что он здесь вырос, он построил вот этот дом. И жар-птица, это фирменный знак Холы. Вот, и смотри, какой колодец он сделал. Ну, он настоящий действующий? Да, конечно, посмотри, какая красота. С медведями. А баба с пустым ведром, это плохо, говорят, навстречу. А к чему это? Это значит, что если... Ну, говорят, что есть такое поверье. Да, что если тебе идет баба с пустыми ведрами, это не что очень это значит? хорошо. Ну, к бедности, наверное. Ой, не надо, пожалуйста. Согласна, закрывай. Лучше не надо, давай. Ты давно бабочек видел? А у нас Бабочек. есть бабочки, стрекозы, рыба в воде плещется. И здесь живет огромный бобер. Бобер? Он, зараза, уже разъелся так, что он уже собаку огромную плавает. Пугает всех. Но он здесь постоянно живет, то есть Да. Ивы подпиливает. Вот здесь чудесная бабушка живет. Она всегда с красной помадой выходит. Да? Да. Ну, она в смысле... Всегда на макияже. Это еще молодая совсем бабушка? Да нет, ей уже лет под 90. Вот такая бабушка. Да. Кот, ты вообще не собираешься бояться? А что им здесь бояться? Ага. Это мартовский. Кот, привет.
Он же, знаете, Мартик, а ты что ищет? Приключения. Вот он и ищет приключения. Просто сидит кот, вообще не боится ничего. Ой, сейчас я тебе еще покажу своего крокодила любимого. У тебя есть крокодил, Джим? Да, у меня здесь живет крокодил. Это есть Может, не пойдем? машина ВАЗик, которые сделали к 65-летию ВАЗа юбилейные машины. Ярко-желтые, ярко-оранжевые, ярко-зеленого цвета. Вот у меня зеленый крокодил. Я тебе сейчас потом его открою, покажу внутри. Это целая цыганская кибитка. Я ее, значит, хотела сначала отправить на тюнинг в Иваново, там есть ребята, а потом подумала, что я затюнингую сама, поэтому я купила пледы в местном магазине, и мы сделали леопардовые. То есть, когда тебе надоело дома восстанавливать, Да. ты решила машину сделать? Да, вот сейчас я очень хочу купить еще такую машину с открытым верхом на лето, чтобы в поля ездить с На самоваром. кабриолете. Да, на кабриолете с самоваром. Боже, куда, что будет там лет через 5? Вот, но это я потом тебе открою сейчас. Вот это крокодил? Да, сейчас ну это надо вот Лешу попросить, он откроет. Ага, ну то есть это он. Надо открыть внутри, потому Ага. что внутри это абсолютно... Слушай, какой шикарный цвет. Мгм. Ты еще внутри не видел, но это сейчас мы откроем потом. Ага. Видишь, как у меня там все в леопарде, в скатертях. Ох, Мгм. слушай, это лакшери УАЗик. Это я открою тебе. Сейчас Да. потом Лешку Вот попрошу. такая буханка должна быть. А слушай, все рыбаки бы позавидовали такому. Ну, когда А. едешь, все знают, что это я приехала. Пошли. Здесь вот у нас нереальный огород, просто красоты невероятно, потому что у меня Леночка его делает. Ага. Она сажает капусту, тут же цветы, тут же горошек, тут же укроп, тут же петрушка. И у меня здесь растут какие-то подсолнухи, невероятно 4 метра подсолнухи. Да ладно. Да, и у нас стоит стол, и вокруг мы сажаем прямо вот полностью по кругу подсолнухи. И ты сидишь вот в подсолнухах по 4 метра. Это очень С ума красиво. сойти. И вот прямо, видишь, калиточка и выход на реку, и мы плаваем, потому что здесь очень чистая вода, здесь белые лилии водятся по берегам и раки. Поэтому Вот мы это все да. спокойно купаемся, у нас здесь есть мостки. В этом году мы вычистили всю аллею до храма, вот этих и все вычистили, чтобы красиво было. В этом году я хочу здесь сделать лежаки и поставить театр «Ракушку». Знаешь, как раньше были? А, понял, что Для имеешь в виду. музыкальных выступлений. Вот. И вот этот дом, он был как раз первым закончен. Здесь мы начали собираться, жить. И он, наверное, такой, как самый живучий дом. Вот как дом бабушек. Я приезжаю сюда, как к себе домой. Я обожаю здесь находиться одна, хотя в жизни я одна не могу находиться нисколько. Но вот здесь я люблю вот это утро. Проснулся, скрипят полы, открытое окно, птицы поют. Часы бьют и тикают. И вот это, наверное, самый такой момент счастья в моей жизни. Проходи. Да, спасибо Проходи. за тот дом меня, конечно, впечатлил очень. Ну, давай попробуем этим впечатлить Да. тебя. Он другой. Тот был голубой, а это как называется? Это дом бабушек. Здесь жили две бабушки, но для меня это такой прям вот дом, где я живу. То Ага. есть это вот прям дом для жизни. Для жизни. Проходи. Прохожу. Он другой совсем. Ага. Ой, да, прям вообще. Видишь, дом бабушек, видишь, у нас две бабушки. Это они как раз, которые Нет, это мне написали, работу прислали. Это маленькая кухня. жили? Вот. Телевизор у меня есть только здесь. И я здесь смотрю телевизор. Больше ни в одном доме нет телевизоров вообще. Ну, он, правда, используется, да? Да, То есть ты да. можешь А так мы посмотреть. смотрим только из проектора фильмы, которые хотим. Ага. У нас есть дом, где стена белая, мы ставим проектор. Здесь, видишь, я собираю чайники дулевские, у меня огромное количество. Здесь я ставлю только светлые, но у меня там большая коллекция. Это какие дулевские? Дулевские старинные чайники, но потому что как много гостей, когда приезжает, как всех чаем напоить, только вот такие чайники. Бывает по 3-4 завариваем сразу. Ага. Вот. Это дулевские чашки, тоже очень удобные для завтрака. Это очень большая чашка. Ты знаешь, нормальная вещь, старая дулева. Мгм. И они, видишь, каждая расписана вручную, поэтому все разные, все чайники разные, даже если будет из одной серии там «Золотой олень» или... А как ты их «Хризантем». собирала? То есть, Слушай, я купила несколько чайников, мне очень они понравились. Дальше я стала их покупать и дарить друзьям. То есть, а как вот поехать в дом куда-то за город? Да, без даришь, чайника. даришь такой чайник. И потом как-то вот и муж присоединился, и вот теперь у нас собираем и собираем. Это вологодская вышивка, это я когда была в Вологде, кружева вологодские мне подарили. А это вот, например, это игрушки, которые делаются в Коврово. Это ручной работы, они тоже все расписываются. он Коврово- тяжелый очень, да? Да, Коврово здесь недалеко, посмотри, какая красавица. Ты так взяла легко, что я думал, что она прям такая Нет, легкая. И они напомню. расписывают на заказ, их делаешь такая вот Она красавица для чего-то из Коврова. накрывать какой-то Для, чайник? или деко- что для такое? декора. Просто декор. Нет, на чайнике я тебе покажу, баб. Они у меня тоже Бабы имеются. на чайник. Тоже Это, имеются. вообще это не та баба. Нет. Видишь, у нас здесь коврики, дорожки. Ага. Это тоже все. Вот это старая, по-моему, дулевый сервис.
который накрываем на лето, который накрываем зимой. Скатерти мы тоже меняем А в сам зависимости вот от... этот вот... Это старенький, убитый, он здесь как стоял на кухне. То есть он не Ничего дома, я да? с ним не делала, да. Серьезно? Он даже не, то есть не красил? Ну, мы его вот, не, покрасили, Покрасили, естественно. И вот этот стол, помнишь, раньше были такие тоже столы кухонные. Да, вот такой где-то я помню. Вот мы его тоже покрасили, ничего с ним не делали. Мгм. А кухня это все ивановские ситцы с кружевами. А вообще удобно вот пользоваться таким, допустим, мебелью, которая вот такая уже прям древняя? Ты знаешь, мне удобно. Да? Мне удобно. Слушай, это нам кажется, что какие-то полки должны висеть на кухне, еще что-то. Нет? Нет, очень удобно. Ага. Нам хватает. Слушай, у нас столько гостей бывает, и кухни достаточно для этого. Мгм. Так, ну проходи теперь сюда, Ага. в гостиную. Значит, в этом доме, Ага. дом тоже я не перестраивала вообще, и вообще не хотела его даже трогать, если честно. Но в одно прекрасное утро приехала моя подруга, легла на диван, вся мебель сохранена, диван был такой убитый, каким-то красным бархатом покрыт, она так лежала, вышло как раз весеннее солнце, она говорит: Викусь, ну ты реально считаешь, что вот мы тут все должны жить? Как бы вот подошла и сорвала мне обои. И мне пришлось клеить новые обои. Но все сделано, вот все соседи, которые ходили в гости, здесь бабушки были очень гостеприимные. Да. Они были бездетные, но у них постоянно собирались люди, гости. Одна занималась вышивкой, вторая преподавала То есть прям две живопись. бабушки в одном? Да, две Они не сестры. сестры. А, сестры. Сестры, они жили в А. разных половинах. Одна жила на этой половине дома, вторая на той половине дома. Вот. И у них собирались гости всегда очень часто. И все соседи, которые ко мне приходят, они говорят: ты понимаешь, что ты не убила дух дома вообще ни на секунду. То есть Вот очень как, похож, да? вот очень по духу похож дом как есть. И вот вчера тоже была одной женщиной в Юже, она говорит: пожалуйста, умоляю, можно я к вам в гости приеду? Я выросла здесь у тех бабушек, и я просто помню это лето с каждый год у них. Говорит, И можно я- приезжал, действительно? Да, говорит, можно я приеду к вам в гости? Вот этот мой любимый, когда я купила дом, его здесь не было. Вообще это из этого дома, и стоял он всегда здесь. Но его уже успели продать, когда я покупала дом. И что ж ты Я делаешь? его нашла, и вот теперь он у нас стоит здесь, пользуется. И какой-то человек мне прислал тоже фотографию, когда я выставила, прислал фотографию, как он стоял здесь раньше, в доме, когда еще бабушки были живы. Говорит: Виктория, я племянник дальний-дальний, вот я вырос у бабушек в доме, вот как здорово, что вы все здесь сохранили, так трогательно. А как удалось найти его? А здесь продали кому-то из соседей и и- бросили клич, что Верните. верните, как можно выкупить назад. Ага. Ну все пользуемся, видишь, все тоже в старой посуде, в сервизах. Ага. Вот тоже у нас тут. С ума сойти, сколько всего. Да, это знаешь, сколько еще у меня под кроватью хранится, страшно сказать. Вот здесь тоже вот всем пользуемся, рюмочки. Это я делаю свой алкоголь. Мгм. А что это такое? Это, значит, у нас 40 градусов на яблоке, это на фихуа, сейчас еще попробуешь на смородине вечером, есть на манго. Ну, манго не наша, а смородина, яблоко, это все. Мандарин мы делаем из своего, ну, мандарин не из своего. Ага. Фихуа закупаем и делаем по осени обязательно. Такое. Вот это я Слушайте. очень люблю сервис, видишь, он такой редкий достаточно. Я вообще такого не встречал никогда. Смотри, какая Откуда он такой? Там тоже Дулева, если я не путаю. Нет, не Дулева, прочитай, я не вижу. Дулево. Дулева. Дулево. Так вот. Это бегемотик. Прелесть, да? Ага. С маленьким бегемотиком. Летом очень красиво накрываться таким сервизом. Класс. Вот будем обедать, попробуешь наливку. Но она не наливка, 40 градусов, тебе понравится. Друзья мои, вот вы часто меня спрашиваете, где заказать мебель, вот когда проект уже готов, и хочется, чтобы в реализации ничего не упустили и не адаптировали под стандарт. Потому что именно на этом этапе интерьер часто теряет характер. Я обычно советую искать не просто подрядчика, а производство, которое умеет работать с индивидуальными решениями. Например, Эльвуд – фабрика полного цикла, которая делает корпусную мебель по дизайн-проектам, без упрощений и без компромиссов по материалам. Обратите внимание, здесь важный момент – полный цикл. То есть проектирование, подбор материалов, изготовление, доставка и монтаж. Все в одной команде. Когда цепочка не дробится на несколько подрядчиков, проще сохранить идею, выдержать пропорции, аккуратно реализовать сложные узлы. Особенно, если речь идет про встроенную мебель, гардеробные или кухни, где многое завязано на геометрию пространства. Можно работать с нестандартными конфигурациями, там, сложными отделками, сочетаниями материалов. Плюс у них собственное производство в Москве. Это означает контроль качества на каждом этапе и понятные сроки. И редкий для рынка момент – бессрочная гарантия на изделие. По направлениям все, что обычно требуется из жилого интерьера. Кухни, гардеробные, спальни, детские, гостиные, встроенные системы хранения. То есть можно вести проект целиком, не собирая мебель из разных мест. Если вы в поисках надежного производителя мебели, то обратите внимание на Эльвуд. Ссылку оставлю в описании. Поэтому смотри, комнаты мы ничего не меняли. Вот так здесь и была гостиная. Ага.
Эти кресла стояли вот так, этот журнальный столик. То есть, получается, перестановка все-таки была? Да, стоял здесь, диван был здесь, здесь стоял большой шкаф, я его перенесла туда. Но вот шкаф был, он оказался узким, просто был достроен, чтобы, знаешь, глубокий такой был. Вот. А здесь было трюмо. Но так как всегда мы сидим здесь, обедаем, завтракаем, можно здесь чудесно завтракать. И когда ты открываешь окна, там поют птицы, огород красивый, цветы, то, конечно, это чудесно абсолютно. Часы обязательно должны ходить. Я люблю бой, он мне не мешает, и когда они останавливаются, у меня как будто кого-то не стало. Я все время прошу, чтобы они всегда ходили, были заведены. А там какая-то батарейка или как они Нет, работают? их заводят. Заводить Все надо? как надо, да. Они вот сейчас будут бить 2 часа. Я смотрю, сколько интересных фотографий. Это старые фотографии. Это была фотография здесь, в доме в этом. Это старый Холлой. А это вот холлойские лаковые мастерские. Это известные заслуженные художники. Это, по-моему, Камарин, который вот как бы лаковую миниатюру вообще здесь создал. Это в разлив. Вот так выглядит разлив. У меня есть такой ботик. Вот этот вот долбленка или ботик, как он называется. Это вот девушки. Здесь была еще строчно-вышивальная фабрика. В свое время работала на 24 часа. И вся страна одевалась в платьице, в блузочки вышитые и мечи. Сейчас покажу, у меня есть небольшая коллекция. И это вот девушки как раз плывут на работу на строчно-вышивальную фабрику. А вот это вот так вот вода подходит к домам. Вот, то есть вообще еле пройти можно, да? Ну чуть-чуть? вот я тебе говорю, это так не верится. Слушай, мне тоже не верилось, пока я один раз не приехала и не посмотрела, как это выглядит. Кулиев – это художник местный. И вот это тоже? Да, это его работы. Огромное количество здесь на фабрике, на лаковые миниатюры. А вот мне удалось купить потом у коллекционеров Иванова, по-моему, 9 работ я купила по Кулиеву, я их люблю очень. Это вот тоже, видишь, холлы весной. Потолки оставила так же, ничего, как ты видишь, не трогала, не делала. Похоже, что покрасили, да? Ну, покрасили, да, чуть-чуть, но не приводила в идеальный вид. Половики скрипят. Иногда меня спрашивают, неужели вас не раздражают скрипящие половики? Раздражает? Мне наоборот кайф. Я люблю, когда утром тишина полнейшая, солнце, вот ты выходишь, чтобы открыть окно, вот ты прям со спальни подходишь к окну, все это половики скрипят, часы бьют, чудесно. Это, видишь, так получилось, что вот я собираю, да, статуэтки. Они разные. Видишь, вот эти две, например, похожи, но они разного времени. Абсолютно. Но это все равно одной какой-то. Да, притом, знаешь, ты можешь же навести, сейчас есть такой QR-код, и ты можешь, вот это 50-й год, вот этот Филиппок оказался 47-го года. 1947 года. Такой, помнишь, были Филиппок? Филиппок был. Да. Это тоже какая-то старенькая. Михаил Потапыч. Смотри, как делали. Тут тебе и какие-то птички, и жабки, и чего тут только нет. Сейчас ты пойдешь в эту комнату называем комната с березками. Почему здесь появились картины? Вот эта картина с березками и та картина с березками. Потому что, когда мы приехали, мы здесь отмечали мой день рождения. В доме я не ночевала никогда. Дом был не реставрированный, холодный. То есть как был, так был? Да. Приехали мои друзья. Я им говорю, не надо со мной ехать, потому что я не знаю, где мы будем спать. Вот, и спали мы все в этом доме, мы даже не знали, что здесь есть горячая вода, она, оказывается, была, с какого-то бойлера надо было включить. Вот, и мои друзья спали в этой комнате, а на стене были фотообои и березки. И когда начали делать ремонт, я бы сохранила эти березки, но я что-то этот момент упустила. И они говорят, ты с ума сошла, ты уничтожила фотообои с березками, это же из нашего детства. И мне пришлось купить картину с березками, я говорю, ваша комната с березками осталась. То есть это было, получается, именно... Здесь были занавески, но они такие были коричневые, как бы. Такие, ну, такие уже тебе не старенькие очень совсем. нравятся. А это вышитые здесь фулы вышивальщицами. Ну что, пойдем в эту комнату, заходи. Вот с березками, видишь, такая комната, вот у нас как раз получилась. И здесь получилось, вот видишь, я собираю хороводы. И все, что относится к березкам. Здесь вот это работы бабушек. Они делали, раньше было вот модно из фантиков делать такие работы. Я где-то это видел когда-то в детстве. Да, они валялись здесь уже почти практически в сарае. Мы их отмыли, очистили и повесили назад. Это тоже бабушки вышивали, делали. Эту работу мне подарили. Я сейчас была здесь в гостях в детском саду в Холлое. И детишки мне на 8 марта. Здесь чудесный детский садик, невероятный абсолютно. Творческие такие дети, у них поделки. И вот они мне на 8 марта подарили эту работу, я здесь повесила. А это вот я тебе рассказывала, когда мы ездили большим коллективом на картошку. Вот, собирать картошку. Это когда вот вычистили почти все и оставили только чуть-чуть. Да, вот видишь, у нас даже газета местная. Светлый путь. Да. Видишь, здесь все есть. И вот как раз ваши фотографии. Да, фотографии сейчас тебе покажу.
Вот здесь, видишь, Катька Варнава, Ида Галич, Рапопорт, Ага. Женька Бороденко, ты, наверное, всех знаешь. Да. Они умеют картошку Дима собирать? Викулин, да, вон собран в саду Антончик. Да, оказалось, да, сначала все бросились, знаешь, куда, к столу. Ага. Я А сказала, потом, нет, ну-ка, да, в поле. Да, кто не работает, тот не ест. Ага. И они все согласились. Да, им пошли. пришлось это делать. Не побоялись они потом, что все... А там- всем выдавали перчатки и резиновые сапоги. То есть у всех было закуплено. Резиновыми сапогами, кстати, пользуемся все до сих пор, потому что все размеры есть. Ага. Подписные. Так, друзья мои, ну что, я продолжаю вам показывать лучшие обои по итогам 2025 года. И сегодня у нас первое место. Коллекция Air и автор коллекции арт-директор Studio Wall Street Вика. Друзья мои, Air — это тот редкий случай, когда обои не забирают на себя интерьер, а наоборот делают его легче. Вот как будто в комнате стало больше воздуха и больше света. Здесь нет давления рисунка и нет желания удивить любой ценой. Здесь есть ощущение такое спокойствия, глубины, очень точной графики, вот той самой, которая хорошо живет долго, а не только на визуализации. Air классно работает там на кухнях, столовых, гостиных, там, в спальнях, в санузлах. Да, и, кстати, это выглядит очень эффектно. И вот отдельный кайф этой коллекции — это когда цвет легко адаптируется под конкретные интерьеры. Не вот что есть, то и берите, а вот точная настройка под мебель, цвет, пол, там, настроение пространства. Вот поэтому Air часто выбирают дизайнеры, и именно поэтому она у нас на первом месте. Друзья, если вы сейчас смотрите на эти интерьеры и ловите себя на мысли «вот так я хочу чувствовать себя дома», значит, мы все правильно сделали. Друзья, напишите в комментариях, где вы хотели использовать коллекцию Air. Там, в гостиной, в спальне, на кухне или, может быть, в ванной. По ссылке в описании я оставлю специальное предложение, чтобы подписчики Рум-турист могли себе сделать такие обои максимально выгодно. Вот шкаф, наверное, про него мы с тобой говорили, да? Ага. Что в таких шкафах жили все в детстве. Вот я- это точно было. Вот я точно, да, точно жила. Да, ну нет, я Ну 100%. вот сейчас я тебе покажу. Ой, подожди, помочь? Нет. Сейчас тебе покажу вот то, что я тебе рассказывала. Ага. Ну, во-первых, Ивина приданное висит, это ее вечернее О, платье. Она здесь ходит мне. Конечно. А вот то, что я тебе рассказывала, вот это холловская Ага. вышивка. Вот видишь, такие блузки. Мгм. Это Ивина любимая. А это ивановские ситцы. Платьица. Вот она уже сейчас подрастет, будет носить. Сейчас тебе Она покажу. тоже любит такие, да? То есть ей нравится? Да, да, носит. Вот смотри, видишь, это вот она маленькая была. Вот. Видишь, такие блузки вот раньше вышивали здесь в холле. Мгм. А это вот Ивина платьице, вот она уже выросла из них. Ну, Теперь сейчас. кукол будем наряжать в них, вот видишь, с вышивками. Сколько красоты всякой. В этом платье ее писала заслуженный художник Милютина. Я тебе покажу работу. Здесь картина, это летом. Ивка Ага. в этом платье бегала, она написала ее. Ага. Вот. Здесь, видишь, тоже дулевские чайники. Тоже, да? собирают. Ну, которые на кухне были такие Да, же. да, да, но здесь другие по цвету. Это, посмотри, Ива. какой трогательный подушечку мне Это кто-то прислал. специально вышел? Вышел, да, и прислал мне сюда. Посмотри, цветами как красиво Ива. вышито. Вот эту вышивку тоже мы нашли в сарае. Это бабушки вышивали. И мы ее тоже выстирали, Ага. очистили и в рамку сделали. Это тоже их работа. Видишь, раньше рукоделием как люди занимались. Этот я покупала светильник, но он старенький. Вот этот. Вот этот? Не, вот этот. Ага. Старый светильник. Сейчас какие-то они бешеных денег стали стоить. А это светильник я покупала на трын-траве. Такая шишка. Мне нравится. Ага. Красиво вечером очень светится. Ага. Хотя она вроде как должна не вписываться, да, в такой дом? Она все-таки такая, да, довольно-таки... Все равно такая русская. Ой, сейчас я тебе покажу роскошный самовар. Ага. Да ладно. Да, заходи. Это вообще музейная вещь. Это самовар. Да, прочитай на нем какого года. Сейчас попробую. Прочитаешь ты. Это походный самовар. 1885, по-моему. Да, и фабрика. Это Тула. Тула и написано А вот изготовитель. фабрика Ситникова, по-моему. Ситникова. Ситникова? Да, кто-то знает. Ситникова в Туле такой есть. Слушай, ну это же даже Это вообще... музейный. Прям Я даже не видел никогда таких самоваров. походный. Сейчас, можно написали. Вот здесь написано: Вытаскивай. паровая самоварная фабрика Василия Степановича Баташова. А, Баташова. Да, Это известнейшие тульские баташовские. в городе самовары. Тула. Слушай, ну он шикарно выглядит. Ну, это начистила Леночка мне его. Он не Ага. так выглядел. Это Ага. баташовский походный. Видишь, с чайничком, с таким вот. Мгм. Видишь, какой красавчик. Нет, правда, круто. Я, конечно, такого не Летом выходит гулять на улицу. А, серьезно, он даже используется? Конечно, конечно. У нас все используется. Но он не похож на Даже использование. таким утюгом, видишь, можно кого-нибудь прибить, Ну, если, это да. если Ну, понадобится. уже другие цели использования. Тоже можно использовать. Это подставка под цветы старенькая. И вот Леша, который вот тоже потом
обязательно задай ему какой-нибудь вопрос, потому что он невероятно во всем разбирается. Это вот он не отреставрировал такую подставку. То есть многие вещи, которые у тебя есть, это как раз он Алеша делал, да? реставратор. Он, помимо того, что он расписывает храм, он еще и реставрирует. Он очень много мебели здесь реставрировал. Мгм. Кресло он мне восстанавливал, всю мебель он Вот восстанавливал. такие кресла я помню тоже где-то у бабушки. Вот Знаешь, такое, какие они типа. удобные. Вот мы пойдем Давай с тобой. попробуй еще раз. Давай. Потому что не сидел с детства, мне кажется, в таком. Вот ты потом посидишь в таком кресле в одном доме, там вообще Ага. невероятно удобно. Слушай, а на вид кажется, что это вообще неудобно, Я да? тоже А всегда думала, что это А неудобно. сидишь прям Очень очень, удобно. классно. Это вот такой 70-х набор, Кремль называется. Кремль, кстати. Это под да. наливки. Единственное, выветривается. Вот я пробовала пользоваться Ага. им. Надо какие-то пробки То есть вот эта пробочка, она не помогает, да? всё? Все выветривается, к сожалению. Ну, красиво. Это вот я все время мужу говорю, вот что тебя угораздило вот мне такую вещь подарить? Мгм. Вот согласись, вот что человеку в голову пришло? Вот такое Люблю. что это? То есть у нас есть очень много спорных вопросов, Ага. да, и моментов. Ну, куда же не выкинешь, из, Ну, из из подарок, песни да. слов не выкинешь, поэтому живет здесь. То есть это даже как спальня используется, эта комната? Да, конечно. Здесь и спальня, Такие ложечки. да. И что-то медвежата Угу. на ложечках. Тоже классные. Такой. Реально мишки. Маленькие. Маленькие, но мишки. Для икры. М, По точно. чуть-чуть, Чуть-чуть, чтобы чуть-чуть, чтобы чтоб, да, ели чтобы по много не чуть-чуть, съели. да, чтобы много не съели. Ага. Так, Ой, ну еще спальня. Это комната, она и была в голубом цвете, поэтому мы ее и делали. В таком цвете она оказалась, знаешь, ивы еще не было, когда я делала, но оказалась она детская. Видишь, такой светильник Варя мне подарила, детский. Вот ивочку в этом году писали летом. Какой Такая ива летняя. Ага. В платьице, видишь, в Холойском как раз. Вот как раз оно же было в шкафу. Да, да. Мгм. А вот эта работа я покупала в Петербурге в галерее. Андрюша мне Малах сказал, что это какие-то крутые работы и какая-то крутая художница, что она чуть ли не в Метрополитен есть в Америке Слушай, ну, в он музее. специалист, наверное. Андрей да. точно. Да, да. Поэтому я с ним Кто- даже кто, если не он, да? спорила. Вот, кровать, видишь, такая, можно тут возлежать. Ага. Это мне подарили, когда я приехала в Плес в антикварный. Они говорят, передайте вашей Ну, внучке. это тоже что-то из детства, Да, прям из лошадка. детства-детства. Да, такая лошадка получилась. А этот угол у меня очень интересный. Ага. В Монако живет девушка, она делает такие работы. В Монако, да? Да, Ага. да. И это, видишь, как нейросеть, и тут все про меня. То есть это вырезки из газет, журналов, с кем я дружу, что я делаю, какие-то... То есть вот эту иллюстрацию создала Неванка? Она, да, она Ага. мне прислала в подарок такую. А так это на стекле как-то сделано? Слушай, это, да, это видишь, как вот вырезано. Вот я маленькая, например, вот я с Ага. Дольче Габбана, с Доменико и Стефана. Тут где-то я с Андрюшей есть, где-то вот с Филиппом мы тут. Мгм. Вот, короче, все, вот тоже с детства я, с Олегом. То есть все мои друзья и все вот какая-то моя жизнь такая вот тут «Сияй», «В поисках счастья», «Дива», «Красота». Ух ты. Ага. Да. Такая работа. И от этого у меня пошло, так как Да. это нейросеть, пошло, конечно, сказка о рыбаке и золотой рыбке. Ага. И вот на вербилках как раз Мгм. мне сделали вот такую работу. У меня есть такая старая Что триптих. тебе сделали, ты как-то заказал? Да, или как? у меня есть старый триптих, а Да. я заказала вот этот триптих, вот он идет как бы. Сказка о рыбаке и рыбке. Вот он здесь и живет, эта сказка о рыбаке и рыбке. А эта посуда почему стоит здесь? Да. Потому что, когда мы покупаем все, иногда мы покупаем кузнецовский фарфор. Мгм. Знаешь, а дальше мы начинаем им пользоваться, складывать в посудомойку. Я говорю, давайте кузнецовский фарфор не будем складывать в посудомойку. Ну да, он же, наверное, может... Поэтому мне его жалко, я все время его куда-нибудь прячу, Дашу. Вот такие вот кузнецовские вещи у нас есть. А, кстати, вот в дом, который мы снимали с тобой «Голубой», Да. мы в огороде нашли кувшинчик кузнецовский, такой тоже голубенький. А почему, как он у меня- оказался в огороде? Ну, знаешь, когда видно, Что-то что-то случайно? выбросили или А. что-то, он чуть-чуть битый, но вот А. я его сохранила. Вот у нас много книг, как ты видишь, везде. Да, только неожиданно, что они просто на стуле так. Ну, потому что, слушай, вот, во-первых, ты лежишь, взял А, что-то, раз и почитал, да, посмотрел. А, кстати, вот я тоже... То есть эта кровать используется для того, чтобы... Конечно. Да? У меня есть два человека, которые спорят за эту кровать. Моя Да. подруга, Ага. а когда приехал Андрюш Малахов, я говорю, где ты будешь ночевать? Он говорит, вот на этой кровати хочу. Серьезно? Да. И он утром выставил фотографию, знаешь, что он лежит, и ноги или что-то. Моя подруга мне пишет, какого хрена Малахов лежит в моей кровати? Обиделась? Это моя, говорит, кровать, почему он там отдыхает? Вот. Слушай, ну, честно скажу, там выглядит как будто, Ну, наверное, полежи. неудобно. Ну, ляг, полежи. Ну, сейчас, есть, а но здесь- подруга твоя скажет сейчас тоже. Да. Ну, ладно, Малахов, а этот что залез, Вот скажи. видишь, но здесь мы сделали, чтобы не пружина Ага. была. Ага. Слушай, нет, в принципе, неплохо, да, немножко это тесновато вот по длине Ну, так человека. ты подушек наложил, Да, знаешь. да. А так, в принципе, неплохо. Ну, только страшно упасть, если что. Ну, вообще, это, приятно. Но видишь, какие подзоры роскошные. Я собираю подзоры. Подзоры это что? Это вот.
Вот это подзоры. Роскошный, да, роскошнейший подзор. У меня их много, например, коллекция огромная, стопками. Я собираю скатерти, подзоры. Потом, если будет интересно, я тебе покажу в шкафу. Конечно, интересно. Давайте честно, вот какой может быть разговор о будущем без настоящих технологий будущего? Именно поэтому сегодня рядом со мной стоит робот Володя. Мы уже привыкли, что искусственный интеллект живет в наших телефонах, там, компьютерах, приложениях. Но следующая ступень — это физический интеллект. Когда технология выходит из экранов и начинает взаимодействовать с людьми в реальном мире. И вот робот Володя как раз такой пример. Сегодня он работает на нашей конференции будущего. Встречает гостей, там, привлекает внимание, ну и, конечно, становится главным магнитом для камеры. И вот за время конференции люди уже сделали сотни фотографий и видео с Володей. Этот контент продолжит жить и после мероприятия. Люди будут выкладывать ролики, селфи, а значит, о конференции узнают еще тысячи людей, даже когда она уже закончится. И вот это главный эффект. Робот — это не просто шоу. Это медиамагнит, который генерирует контент сам. Поэтому, если вы проводите форум, там, выставку, презентацию, может быть, корпоратив, или вы, может быть, просто хотите, чтобы о вашем событии реально заговорили, смело приглашайте этого робота Володю. Он может становиться главной точкой притяжения на площадке. Ну и, конечно, если хочется совсем необычный формат, можете пригласить Володю на день рождения или на праздник. Вот если хотите узнать больше или арендовать робота Володю для своего мероприятия, переходите на YouTube-канал Петра Тюрина. И Петр — это человек, который привез Володю и развивает робототехнику в России. Ссылка будет в описании, а будущее, ну, мне кажется, оно уже наступило. А здесь вот это, здесь не было, вот, короче, это была одна часть дома, Да. там была вторая. Этой двери не было, когда, то есть мне казалось, что ее нет. Здесь стоял шкаф большой. Когда мы шкаф убрали, открылась вот эта прекрасная дверь, которую мы не делали ничего, мы ее не красили, потому что я считаю, что такой цвет потрясающий, какой-то очень оливковый, странный. да. Но он прям вот красивый оливковый цвет, Красивый, да. поэтому мы его оставили. Ну, кажется, что он прям покрашен. Нет, вот она как была, вот даже ручки родные. Все, мы ничего не делали, вот эти красивые ручки такие латунные. Вот, а здесь мы уже добавляли только верх вот этих, как это, ворующий землянику называется. Вот. А это моя спальня. Здесь жила другая бабушка, здесь была у нее спальня, кухня и какая-то То кладовка. есть мы перешли в другую часть дома, да, правильно? И мы ее всю вычистили. Сначала я хотела здесь клеить обои, и они у меня были куплены уже. Но когда открыли стены и потолок, мне показалось, что такой красивый цвет Очень и такие красиво, да. красивые стены, что, знаешь, вот Вот невозможно. они их, впечатляют. да. А вот эти вот дырочки, Да. шершень это называется, по-моему. Короче, в какой-то год, или когда мы делали, я приезжаю, и вдруг все стены стали в дырочку. Да. Я говорю, это что, они весь дом пожрут? Они говорят, на ваш век хватит, успокойтесь. И не успеют пожрать. Ну, то есть они и там Да, сейчас? не, мы их обработали, потому что мне сказали, что, значит, весной открывайте окна, они размножатся и улетят. Ну вот, но мы их обработали, все, поэтому они перестали грызть, То есть они еще и летают. да. Но уже не грызут все. Обрабатывали все, каждую дырочку. А ты, кстати, вот когда, допустим, живешь вот так вот в деревне, ты... Я вообще никого не боюсь. Да, Я вот могу всех даже жучков, паучков Я вообще. могу даже червяка в рот положить абсолютно спокойно. Меня приглашали на какое-то шоу, говорят, а вот что Да, вы да, боитесь? Вот червей есть. Да, это. да. Я говорю, нет, вот это Вообще я... ничего? Это всегда так было? Интриг только боюсь, остальное все безразлично. Ага. Всегда меня бабушка с детства приучила. Всяких же. Я очень боялась с детства, поэтому Да. мне бабушка все время на руки складывала каких-нибудь жуков, пауков, А ты таракашек. же боялась в детстве? Ну, знаешь, привыкла. Вот его тоже не боится уже. То есть она Ага. вот все там рассматривает, выковыривает, расковыривает. Потому И что я помню, в деревенском доме ночью, когда спускаются всякие пауки, вот это вот все. Не, ну у нас такого пауков-то здесь нету. Ага. Вот были вот. И притом, когда эти были, еще у нас кроты. Ага. Я выхожу, расстроена, думаю, господи, дом какие-то эти краеды живут. Выхожу, и такие, знаешь, кучи накопаны прямо около дома. Я говорю, а это кто? Они говорят, кроты. Я говорю, что же они все в дом-то мой лезут? Вот, это тоже горка была здесь. Ага. Это тоже мы нашли все работы здесь, поэтому это вот тоже бабушки вышивали, рукоделием занимались. Ну, естественно, мы все это вычистили, помыли и в Мгм. рамочке сделали, чтобы оно хранилось на подольше. Такой Это шикарный. ива. Ой, стул шикарнейший Вообще. абсолютно. Да, стул шикарный. Ну, здесь был или где-то? Нет, это я просто? купила в антикварном. Мгм. Вот маленькую А гармошку мне подарила моя приятница, и на ней Ива и играет. Да? Мгм. А это гармошка или это аккордеончик? какой-то? А вот надо спросить. Да, Я потому вот что- все время путаю. Аккордеон, наверное, да? Ну, вот если с клавишами, как в фортепиано, А, должен быть значит, аккордеон, аккордеон. да, Значит, но может и аккордеон. гармонь. Значит, аккордеон. Играет, правда, Ива? Ну как, слушай, Ну, пробует. пытается. Нет, я сказала дочке, я говорю, вот смотри,
Если вы хотите, чтобы я вам оставила наследство, Ива должна выучиться на двух играть. На баяне и на балалайке. А почему ты так решил? Ну, потому что я буду старая, сидеть на лавке курить, а она должна приезжать ко мне и будет, знаешь, сыграла мне на гармошке, знаешь, или на балалайке. Все, что-нибудь от бабушки в подарок получила. Не, потому что я в свое время очень хотела научиться, пока была пандемия, в мандрагах играть на балалайке. И мне казалось, слушай, вот приеду в Москву, выйду так куда-нибудь на светский, балалайку достала, она же маленькая, аккуратно сяду и барыню, например, сыграю. И ко мне пришел, значит, человек, который умел там играть и на баяне, и на балалайке, и на всем. Я попробовала первый день, второй день, на третий день он приходит с гуслями. Пару гуслей. Я говорю, а почему гусли? Он говорит, ну если у вас на гуслях не получится, то вообще оставьте эту затею. Поэтому мне не получилось ни на гуслях, ни на чем. Ну ты еще веришь, что все впереди? Или уже... Ну, слушай, у меня нет ни слуха, ни это, но зато я верю, что Ива научится, куда ей деваться. У меня нет выбора, знаешь. Вот эти работы, в Петербурге есть детская библиотека Марата 52, где Рерих писал специально, он дружил с хозяевами дома, и там стоит камин Врубелевский на своем месте, единственный камин, который стоит на своем месте. И он самый красивый, потому что такие кони сбоку в кабинете директора. И Рерих свои огромные вот эти гигантские работы делал именно для вот этого дома на Марата. И сейчас это детская библиотека. И когда я пришла к ним в гости, у них какой-то мальчик вырос там, он уже не мальчик, и вот он писал по мотивам Рериха вот эти работы, и они мне их подарили. Поэтому они здесь. Ну, здесь хорошо висят. вписались, да? Да, такие они очень. Что у нас здесь с тобой? Здесь было и не видно с этой стороны. Да, но можно вот оттуда можно заходить совсем. совсем. Если мы там зашли. Да. Печка рабочая, но мы ее не топим, потому что и так тепло. Вот. Здесь у нас такая у меня как чайная. Вот. Диван этот был здесь, просто мы его перетянули. Вот. Зеркало приехало из Петербурга, на Удельной есть такая антикварная, где все продается антиквариат. Вот мы его там купили. Икона Николы Чудотворца давно в нашем доме существует. Вот ждала своего, знаешь, места и времени. Вот она здесь находится. Это все ткани русские, это не Морис, Да? это все наши делают ребята. То есть, получается, просто купили ткани, и ты просил кого-то перетянуть? Да. Вот Леша мне перетягивал. А вот это что такое? Это походный стул. В поход ходить. Вот так ты его взял с собой, И все. тебе его принесли, и ты сидишь себе красиво. Не знаю, какого времени, не могу тебе не подскажу, это антиквариаты могут сказать. Здесь у меня подносы, я очень люблю жестовские подносы, и вот это, например, очень редкий поднос, потому что у нас сейчас жестого не могут писать вот эту леопардовую шкуру. А почему? Потому что это очень сложная технология, ты сначала наносишь краску, потом огонь свечкой, ты подпаливаешь ее, потом какой-то специальной лопаткой чистишь, чтобы получился такой рисунок. То есть мастера просто уже Не могут, да, кончились? есть один мастер, вот он уже очень-очень в возрасте, я не знаю, жив ли он вообще сейчас. Поэтому, вот, к сожалению, вот этот леопардовый рисунок они уже не пишут. Хотя я разговаривала с ними, говорю, ну повторите, ну попробуйте эту технологию. А самовар этот приехал, Ну, вот это уже похож на самовар, да? да, из Петербурга ко мне. Но самое удивительное, когда я его купила, мне в довесок, вообще не зная о том, что это поедет в Хулой, выдали поднос. И вот сейчас, когда я тебе рассказывала, да, то, что у нас здесь считается, что мы в Хулой живущие, это фараоны. Вот как мог сюда прийти поднос с фараонами? Ну, это чистый случай. Представляешь? Понятно, что это не родной поднос к этому самовару, но в довесок выдали такой поднос. А откуда он, неизвестно? Ну, вообще неизвестно, но вот как это могло быть? В Хулу с фараонами пришел такой... Ну, вообще, конечно, меня удивляет, что, Мистика. что здесь фараоны. Я, кстати, не знаю, люди, кто посмотрите первый выпуск, узнаете вообще, как здесь фараоны оказались. Да, это мистика. Это вот бутылочки, которые мы тоже находили здесь в огороде. Видишь, ничего не выбрасывается. Потом мы иногда... А что такое? Это деньги такие? Это деньги в земле мы нашли здесь. О. Ну и подкову на счастье. По-моему, тут есть какая-то Екатерининская 1700 какого-то года. Или ее куда-то в другое место уже запрятали. А здесь вот, видишь, Ивины подарочки хранятся. Все шкатулочки заняты, да. Это непонятно, да. Класс. Это мне вчера подарили открытку. А кто это, ты знаешь? Да, здесь есть такая женщина, она живет в невероятно красивом доме, видишь, какой наличник роскошный. Мы договорились, что в мае я пойду к ней и вот сделаю такую фотографию себе. Ей, по-моему, лет 70 сейчас. Это вот вчера только мне подарили. Это я поставила сюда, чтобы не забыть.
А это, видишь, мне купили рамочку. Я не знаю, кто эти люди, но чтобы я ставила сюда свою фотографию, но я не могу выкинуть фотографии других людей, поэтому я оставила ее. Ну кто это, ты не знаешь? Не да? знаю вообще, кто это и что это. Это вот Сашка Куполян, ты знаешь, наверное, такой художник есть. Ага. Он, ну, известный художник современный. И он часто приезжает ко мне в гости. Видишь, он мне написал этот домик на... А это как раз этот Да, дом, да? да, этот домик, он, у нас здесь же есть музей лаковой холстской миниатюры, и там есть мастер-классы проводят. Ты можешь написать жар-птицу или что-то. Вот Сашка приехал, сел там на мастер-классе и написал мне наш домик. Ага. Ну, как творческий человек, естественно, он перепутал крышечку. А, в другую сторону? Но у Лёши здесь у нас есть дискотека, Мгм. и Сашка расписывал ему стены. На дискотеке мы, если успеем сегодня, мы обязательно зайдем к нему в гости. Вот видишь, Ага. это тоже Кузнецовский. Видишь, вот так вот. Так, это я должна тебе показать. Это мне прислали вот только что недавно. Сказали: Виктория, посмотрите, мы сделали вам ваш домик. Теперь ты заглядывай вовнутрь и посмотри, какое все маленькое. Ты посмотри, какой самовар размера, сушки, Боже мой. а. стол. И даже ты увидишь, вот заглядывай сюда, вот у меня в туалете висит Да. вот эта вот Ага. работа, С ума сойти. печки, все это тут рабочее. Ты можешь представить размер чашечки? Посмотри. А вилки еще меньше там в шкафу находятся. Это где? Вот там. Сейчас я тебе найду. Если шкаф Щас открыть, я- то есть там вилочки? Да, сейчас я все порушу, и его будет ругаться. Посмотри, какие вилочки размера. О, боже мой. Ложечки и вилочки, и сушечки, а чашечки. Ну это вообще... Что это А это такое мне вообще? на Масленицу подарили, поэтому блины. Видишь? Вика, кто это сделал? Вот какая-то... Кто это наделал? Вот я хочу сейчас написать. Ага. Мне написали просто в сетях, Ага. прислали, и теперь я не могу найти человека. Я Ага. хочу бросить клич. Пришлите мне, пожалуйста, кто это сделал. И коврики, видишь, как у нас вот мы Да, заходили да, с да, вот тобой. И венские стульчики. Вот То есть всё. они, получается, все-таки изучили внимательно, как Да, у тебя да, да, дом они устроен, смотрели, да? да, как и что, и сделали вот мне Мгм. такой подарок. А как он вообще доехал до тебя? Ой, не знаю, как-то все завернули, прислали. Ага. Ну, скажи, прелесть. Да вообще это очень... Невероятная. Ой, Нет, понятно, что такие домики существуют, там у всяких там кукол, которые там по всему миру продаются. Но что именно твой дом такой? да, да, и они, видишь, печки все сделали. Ага. И Иву сюда надо с ее пальцами. Мгм. Смотри, даже разбирается. Это она расставляла, да? всё? Да, она тут руководила процессами. Мгм. Видишь, это мы с тобой сегодня видели. Прялочка, да. Прялочку, кровать, Ага. кошечка. И здесь даже какой-то бэби спит на подушечках. Мгм. Это, по-моему, уже Ивина дополнение. Бэбика. Нет, я, конечно, видел такие домики в миниатюре, да, но просто, что именно это твой дом, да, это, мне, конечно, очень Красиво, да? впечатляет, да. Это вот Олег, он крестный у Ивы. Это вот на крестинах. Такой прям крестный отец. Настоящий. Да, да, да. Притом Олег сказал, что он будет крестным. Я говорю: ты с ума сошел, что ты, почему ты крестный? Он говорит: а вот представляешь, мы придем к ней в школу, они говорят: где бабушка? И ты идешь. Они говорят: а вы кто? А я крестный отец, а не дедушка. Продумал. Вот, да. Продумал. Это вот Олег мне подарил, сказал, что это я. Мгм. Вот у него представление Вот так, его, да? вот это я. Птица сирен или не знаю. Ага, ага. Такая с виду тихая, но опасная. Ой, сейчас тебе покажу еще предмет, тебе точно понравится. Ты не часто такое увидишь и встретишь. Да, что это? Что это за предметы? Радио, Радио? да. Радиоточки раньше же были. Как радио Слушай, слушать? нет, радиоточки у меня даже в детстве было, но это что-то из... Это прям совсем старенькая. совсем даже не... Да, это совсем старенькая радиоточка, вот такая вот. С ума сойти. То есть это получается как динамик какой-то, да, вот Мгм. такая штука? Как раньше же не было. Представляешь, какой С ума старый? сойти. Блин, интересно было бы посмотреть, Тоже конечно, какой ждет это свое год. время. А вот давай спросим, может, кто-то Но нам я подскажет. Не вижу. Точно кто-нибудь знает, Вот так, как подскажет. будто бы вот так она Кто сделала. подскажет нам? Завод, радиозавод номер 19. А вот ты правильно Вот. ты повесил, потому что вот Ага. вешать. Но больше ничего не известно. Так. Ну вот. Какого времени? Подскажите нам. Вот эта фотография у меня здесь висит, значит, когда Ива была совсем маленькая. Если ты обратишь внимание, здесь все в поцелуях. У нее была, значит, любимая, я не знаю, кто ей это рассказал, она как пообедает или позавтракает, она шла сюда, целовала и говорила: я тебя люблю. Да? Поэтому у меня здесь весь зацелованный лоб ее губами в этих блинах. И еще когда она плохо себя ведет, она спорит со мной всегда. Ей говорят: иди к Вике. И она стоит и мне все время вот так делает. Да? Потому что она говорит: бу-бу-бу-бу-бу. Эти лошадки тоже местные. Это вот Леша вырезает лошадей, а это Мгм. старинные бубенчики со старинных упряжей лошадиных. Угу. Вот такая вот. Ну и наша холойская лаковая миниатюра.
Мгм. Это старая книга о лаковой миниатюре. Мгм. Это Олег купил колокольчик, сказал с утра, чтобы звать кофе подавали. Ой, какой но, звонкий. но на самом деле я не зову кофе подавать. И встаю я здесь очень рано, ну, где-то в 5:30, в 6 утра. Это потому что все спать ложатся рано или почему? Нет, слушай, во-первых, летом здесь петухи. Мгм. Кричат не вовсю, но они мне не мешают. А потом это самое чудесное время для меня, когда ты можешь выйти один посидеть, выпить чашку кофе, Мгм. пойти на реку. И тишина такая, что у тебя аж в ушах звенит. И есть еще период в мае, когда заливаются птицы. Они ровно неделю, и это что-то невероятное. Не по утрам, да? Да, они всю ночь поют, и ты не можешь уйти. Это Ага. просто невероятное что-то. Вот всегда стараюсь не прозевать. Ага. Ну и пойдем в технические. Ага. Что уж покажу тебе. Вот Ага. видишь, тоже работа. Вот девочка написала эту картину очень давно, и с ней она выиграла потом в Дубаях какой-то конкурс живописи. Вот прислала мне ее в подарок. Здесь технические, ну, естественно, стиральные машинки и все остальное. А, вот оно где. Да, там гардеробная. Здесь я тебе покажу. Ты меня спрашивал про кукол на самовары. Да, Вот вот они, как раз. пожалуйста, кукол тебе на самовары. Баба на самоваре. И это пока, видишь, мне тоже подарили сейчас на 8 марта. Еще не нашла я место. Это, видишь, тоже написали. Мгм. Один домик, второй домик. Вот Не как. место красит человек, а человек место. Всякий дом, хозяйку Это получается любит. первый дом из первого Да, выпуска. а это это мы вот сейчас наш во втором, сегодняшний, да. Это вот мне только подарили, надо найти место, куда повесить. Это такая полка здесь странная, не обращай внимания. Это, знаешь, как это... Ага. Все, что куда не лезет, называется. Все складывается здесь, потом как-то растаскивается по домам. Но Ведь, вообще эта полка, честно сказать, мы отдали Иве, потому что она играет вот все эти маленькие чайнички сама. Она очень любит столы накрывать. И это ее как раз все вот это вещи, которые, видишь, играют. И мне когда говорят, зачем ты ей даешь, это же стекло, фарфор. Я говорю, ну не с Что пластмассы. опасно, что ли? Ну что разобьет? Я говорю, ну просто разобьет. Не с пластмассы же должен ребенок играть. Зато она с детства, знаешь, приучается к орнаментам, рисункам, знает, что Мгм. такое гжель, что такое другие росписи. Ну, то есть ее интересует это, да? Да. То есть она четко знает, все помнит, как она накрывала стол, чем, какой чайник. Она все время подходит, спрашивает, а можно мне вот это взять? Там, например, вот ей там хочется вот таким накрыть. Или вот таким, или вот там, не знаю, курочку хрустальную. Все. Потом я покупала кукол, как для детей играть. Нет, у нее вот эти вот бабы на самовары, вот она их рассаживает вокруг стола и с ними. То есть у меня тоже такая работа. Мгм. Сейчас покажу. Смотри, какую красоту мне написали. Ох, какой. Да. Сначала хотела в гостиной повесить, потом подумала, люди пугаться будут. Заходить в гостиную, знаешь. Не, мне кажется, классно. Боярская такая. Ага. Ну, очень эффектная картина. Да. Ну, пока ведь найду потом ей место. Вот тоже работы мне прислали в подарок, очень трогательные, видишь. Места не хватает. Мгм. Ты спрашиваешь, что я расширяюсь. Да-да-да. Видишь, сколько красоты Правда, надо еще стоит. несколько домов. Да. Пойдем в городе свою ванну покажу. Давай. Все же говорят, в деревенском доме, где вы моетесь, ходите Да. на улице. Нет, у меня, видишь, какая чудесная ванна. Ох, с ума Да. сойти. Да, я думаю, что в городе не у всех есть такая. Да, как так-то? А посмотри, какая роспись на стене роскошная. Ага. Это я когда-то у Татьяны Парфеновой, она пишет картины, Ага. и у нее видела картину, и вот по ее мотивам попросила местных художников вот мне сделать такой сад. Потому что летом здесь у меня в окна сирень, цветы, и оно как раз отражает друг друга. Ну, очень красиво да, получилось. А это тоже, вот я люблю купальщиц, это я собираю эту коллекцию. Это ЛФЗ. Старенькие есть купальщицы. Одну какую-то я недавно тут докупала. Ну, это Ивина. Девочка. Что я правда никогда не встречал в деревенском доме такой... Размах, Да, размах. это даже не да. назовешь там, я не знаю, ванной или там санузел. Это Это, видишь, тоже такой, как это называлось, гобелены. Олег называет это редкой пошлостью, а мне нравится. вот эти? А мне нравится эта редкая пошлость. Вика, ты мне еще обещала показать, что то ли погреб, то ли подпол, Да. что-то такое здесь есть, да? Сейчас, подожди. Лешка, Да. где свет? А вот. Нажимай. кнопочка вот. Давай ты. Кнопочка. О, я Ну, пошел. залезай. Я И пошел. вот туда вот. И теперь посмотри, сколько у нас там солений, варений. Ого! Доставай. Как раз к обеду. На я тебе голову подержу. Мгм, Бьёшь сюда? голову. Доставай. Это мы будем на О. обед. О. Огурчики еще доставай. Неплохо. Давай сюда. Мгм. Вот видишь, ты сделал работу к обеду. Огурчики. Обед заслужил. Мгм. Смотрите, а кто из вас знает разницу между погребом и подполом? Вот попробуйте угадать и напишите свой вариант, а в следующем выпуске я скажу, как правильно на самом деле. Что такое погреб, а что такое подпол. Друзья мои, в прошлом выпуске я задавал вам вопрос для тех, кто вообще знаком с строительством таких деревенских домов. Что значит укладка бревен в лапу или в чашу? И кто-то из вас написал правильный ответ, молодцы большие. А давайте теперь правильный ответ для тех, кто
не угадал, или кто вообще не знает, что это такое. Ну, я сам не буду рассказывать, я вам лучше нашел эксперта, кто точно знает, как это работает. Да, вот самое поразительное то, что вот эта стена, она уличная. Да. Она была изначально уличная, здесь была хозпостройка. Когда мы все удалили, и оказалось, что она просто, ну, живописно смотрится и входит в концепцию всего этого, мы ее оставили. Естественно, дом срублен в лапу. В лапу почему? Потому что, чтобы стены не разъезжались. Еще зависит от большого мастерства этого плотника. Да. Не каждый смог срубить в лапу, потому что чашки подгоняются, бревна разные. Ведь давали в какой лапу это материал. как? А в лапу это просто вот она плоско срубается. Борисовна говорит, что в чашу, Леша. Нет, это в чашу. А в лапу это делали в основном бани и хозпостройки из-за быстроты. Срубается у бревна и вставляется такой небольшой отросток. И они так вот друг на друга и еще шканили их, чтобы они не разъезжались, потому что в лапу все равно проще. В ласточкин хвост еще сложнее. Там эти лапы, еще они есть делали наскос, чтобы бревна не съезжали с углов. Ага. То есть там такая небольшая хитрость. Ну, спасибо большое, А спасибо. здесь получается, а скажите, что Здесь в чашку. Ага. А вот там, а вот здесь? Весь дом в чашу. Весь дом в чашу? Да, потому что Слушай, это жилое помещение, и чтобы оно при эксплуатации, я еще раз повторюсь, оно рассыхается, и чтобы оно не разъезжалось. Еще вот вы видите такая особенность. В середине бревна он выбрытый. Мгм. Его выбирали середину. Да. То есть они ложили бревно круглое, а сверху выбрато было, кто ложится. Какое бревно сверху ложится. И подгоняли туда Типа как паклиш такой? паклиш, поклевали. Да. Это очень дорогая работа была. Вот здесь вот дом, он, по-моему, это вот только мох мшеный. Шпаклевщики были самые дорогие, потому что они это долго все убивали, упитывали, чтобы Ага. не продувало и плотно сидело. О, спасибо вам. Теперь мы знаем, да, правильный ответ. Спасибо. Вика, я хотел спросить еще, а это что за уголок Есенина? Во-первых, я люблю очень Есенина, Да. такой очень близкий мне. Ага. И вот получилось, так сложилось. Мне очень хотелось иметь портрет Есенина здесь. Где же здесь у нас, Да. это мне подарили тоже бюстик Есенина. И в этом году мне еще подарили Вы- пластинку Есенина. Леша, поможешь мне включить? Вообще у нас этот проигрыватель Урал, он рабочий. Ага. Вот. И мы слушаем на нем пластинки. Ага. Так, видишь, у меня здесь есть, Ой, держи, что-нибудь и подержи. Зыкина. Зыкин и Есенин. Зыкина. У нас тут нет, ямщицкие песни Ага. мы слушаем. За обедом, между прочим. Настя, ты любишь, я как включу? Нет, конечно, хочется частушки, прибаутки, припевки. На любой вкус, пожалуйста. Частушки есть. Ну как? Я даже не знал, что частушки А главное, бывают, как ты нежно Есенина За зажал. голову. Зажал в руке. Я никогда не слышал, частушки были на пластинке, на грампластинке. Как такое может быть? Я думал, их просто поют во дворе. Нет. Вот. Ага. А я скажу 10-й час, а милый спросит, кого любишь? Ну, конечно, милый вас. У подружки у моей кудрявился до бровей. Ты любила, я любила, ну-ка ты теперь ответь. А я тебе потом спою матную. Ладно. Версию народную. Ну что, друзья мои, как вам вторая серия? Мне вот прям интересно узнать, вам сейчас интереснее вот второй выпуск из серии нашей про дома Виктории Шляговой или первый выпуск? Впереди, я думаю, что третий дом. Я сам его не знаю, но, как говорит Виктория, он на самом деле еще интереснее, чем этот предыдущий. А уж четвертый обязательно нужно посмотреть всем, поэтому подпишитесь на канал, поставьте лайк и обязательно посмотрим следующий, потому что, ну, честно говоря, сегодня вот то, что я вижу, это даже превосходит мои ожидания, то есть это выглядит круче, чем я об этом думал.